І він надсилає сотню розюме в Дубаї, змінює престижну посаду на значно нижчу, покидає рідне місто, родину, купує квиток в один бік і летить, і все заради Олени. Стоит Гена, то есть с какими-то подарками, с чем-то. Ну вот, я приехал. Чувство вообще-то безумное. Я даже не знала, что у него есть контракт, что он уже подписал, что он едет на работу. У меня была версия, что он как минимум приедет просто а, проведать меня. Геннадий працював, а после работы, щодня, ехал через усе мисто до Коханои. Мне, чтобы после работы добраться к ней домой, это занимало два часа вот этим подступком он а, показал, любовь не требует доказательств, но тем не менее он показал, что он на все готов, и расстояние для него не препятствие. Пары, которые верят указку, рано или поздно ее